Добрый день, меня зовут Ахоп Кирилл, я ученик 4 класса Мангелинской средней общеобразовательной школы имени Прокопия Ильича Каракадова Амкинского улуса. Тема моего доклада – плесень, и вред, и польза. Объект исследования – плесень. Целью исследования – изучить строение плесени и ее роль в жизни человека. Задачи. Первое. Узнать, что собой представляет плесень. Второе. Какой вред или пользу она приносит людям. Третье. Наблюдать за развитием плесени в домашних условиях. Четвертое. Изучить строение плесени. Пятое. Рассказать одноклассникам о плесени на классном часе. Что такое плесень? Плесень появилась на Земле 200 миллионов лет назад. Она убивает и спасает от смерти человека. Его называют хлебом-дьяволом. Это особое царство живой природы. Плесень распространяется по воздуху в виде микроскопических спор. Попадая на сырую поверхность, она прорастает тончайшими нитями, приспосабливается к любым условиям жизнедеятельности. Известно с древних времен. Вот интересные факты. Под саркофагом 4-го энергоблока Чернобыльского АЭС было обнаружено огромное количество плесени. Она росла густее в местах усиленного радиационного излучения. Есть опасная плесень и полезная плесень. Опасная плесень наносит не только продуктам здоровья человека, но и таким прочим материалам, как бетон, металл и всему, что нас окружает. Полезная плесень, благородная плесень используется в медицине лекарств на основе плесени, спасает людей от различных заболеваний. Плесень нужна для приготовления различных продуктов питания. Например, сыр, вино и лекарства пенициллин. 19 Шаг первый. 19 января я нарезал кусок хлеба, взял и положил со салфеткой в контейнер, а во второй со сухой салфеткой. Мне надо было понаблюдать, в каком контейнере быстрее образуется плесень. Вот моя практическая работа. Первый день смочил водой салфетку и положил в контейнер, сверху положил кусочек хлеба. Второй кусок хлеба положил в сухой контейнер. На восьмой день на кусочке хлеба появилось пушистое облачко, плесень серого цвета. А во второй контейнере сухарики маленького крошика было много. Шаг третий. Я узнал много нового о плесени и узнал, что она состоит из гифов и спорангия. Вывод. Выполняя эту работу, я узнал, что плесень бывает разная. Полезная плесень используется в производстве лекарств, которые помогают человеку справиться с болезнями. Кроме того, плесень используется при изготовлении сыра, вино. С другой стороны, плесень – яд. Человека, съевший несвежий продукт, покрытый плесенью, может нанести серьезный вред организму. Также в домашних стены или потолки, которые покрыты плесенью, находиться и жить опасным, она вызывает головокружение, головные боли, а также болезни легких. В заключение я хочу сказать,
что в ходе своего исследования я узнал много нового и интересного о плесени. Думаю, что в дальнейшем я продолжу дальше изучать тему о плесени. Спасибо за внимание.